Добрый день! Вас приветствует интернет-магазин vlogki.ru. Сегодня мы рассмотрим лодочный мотор SEA Pro 4-тактный, 15 лошадиных сил. Теперь поговорим о технических характеристиках данного мотора. Мотор 4-тактный, двухцилиндровый. Рабочий объем двигателя составляет 363 кубических сантиметра. Мотор заводится вручную при помощи ручного стартера. Ручка газа расположена на румпеле. Мотор представлен с тремя передачами. Передняя, задняя, нейтральная. Вес мотора составляет 51 кг. Мотор представлен с короткой ногой 381 мм. Стоит алюминиевый трехлопастной винт, модификация 9,1/4, шаг 11. Мотор имеет 4 положения регулировки угла дифферента. Снимается, фиксируется и в обратное положение. Комплект поставки к данному мотору. Сам мотор, ЧК старт-стоп, выносной бак на 24 литра вместе со шлангом из груши для подкачки, набор инструментов, туда входит свечной ключ, пассатижи, отвертка, накидной ключ, паспорт на данный лодочный мотор. У данного мотора есть выход на генератор. Сегодня мы рассмотрели лодочный мотор SEA Pro 4-тактный, 15 лошадиных сил. Спасибо за просмотр, подписывайтесь на наш канал, ожидайте новых видео.